Добрый день, уважаемые зрители, друзья, коллеги, юристы, представители средств массовой информации, правозащитники и все, кого действительно беспокоит состояние правосудия, верховенства права и будущее украинской судебной системы. Сегодня я, юрист Валерий Табаков, подготовил подробный, основательный, развернутый и принципиально жесткий юридический анализ ситуации вокруг дела об убийстве Ирины Фарион, в котором обвиняют Вячеслава Зинченко, и которое рассматривается в Шевченковском районном суде города Львова. Мы не будем апеллировать к эмоциям, патриотическим лозунгам или общественному возмущению. Мы будем говорить исключительно языком закона, Конституции Украины, Уголовного процессуального кодекса, закона об адвокатуре и адвокатской деятельности, Европейской конвенции по правам человека и базовых морально-этических принципов, которые обязаны придерживаться как священнослужители, так и публичные деятели, в том числе и депутаты. Сначала я дам изложение позиций главных публичных критиков защиты. Это Любомир Мельничук вместе с представителями канала «Говорит Великий Львов», а также отца Иустина Бойко. А после этого я дам детальную, правовую и морально-этическую критику этих позиций с акцентом на полную юридическую обоснованность действий адвоката Ларисы Криворучко и поведение обвиняемого Вячеслава Зинченко. Итак, позиция Любомира Мельничука и канала «Говорит Великий Львов» по тексту интервью, которое доступно в YouTube. Они утверждают, Любомир Мельничук, что суд находится на финальной стадии, где обвиняемый должен давать объяснения относительно своих действий во Львове. Покупки, пересылки одежды, содержание телефона, тысяч скриншотов улиц Масарика, Панча, Варшавской и так далее. Вместо этого, как утверждает Любомир Мельничук, мы видим черговый перформанс и выставу. Смена адвокатов, голодовка, появление новой адвокатки Ларисы Криворучко, которая требует времени на ознакомление з матеріалами діла. Любомир говорить, замість того, щоб давати відповідь на всі ці питання, у нас влаштовується черговий перформанс, супердорогі адвокати раптово стали непотрібні йому, і він змінює адвокатів. Нова адвокатка вимагає дуже багато часу для ознайомлення з матеріалами справи. Мельничук і ведущая підчеркують, що адвокатка показово спілкується російською мовою з підозрюваним і насміхається. Устраивает отводы секретаря состава суда, что является частью спланированной кампании затягивания, по мнению Мельничука. Мельничук и ведущая прямо обвиняют в финансировании так называемой спецоперации со стороны Кремля или недобитків партії регіонів. Питання, говорить Мельничук, за чиї це гроші робиться. Я здогадуюсь, звідки там растут ноги. Понятно, что у Мельничука ноги тоже откуда-то растут. Обвиняемого называют имоверным вбивцею, его молчание трактуют как доказательство вины, типа «чого він боїться», а попытки защиты проверить биографию Ирины Фарион как попытку превратить процесс в суд над Фарион. Суд, по их мнению, Мельничука и ведущий Вовк, потакает защите, ограничивает доступ общественности, только 5 человек,
а без общественного давления, как считает Мельничук, справедливого приговора не будет. Заканчивается все патріотичними лозунгами «Ми поборемо будь-яке російське зло». Теперь позиция отца Юстина Бойко, священнослужителя Украинской греко-католической церкви, доктора богословия и патристических наук. Отец Бойко заявляет, что морально поддерживает дочь потерпевшей Софию, которая втратила усіх найрідніших. Дети же остались. Он критикует затягивание процесса, из-за которого, опять же по словам Бойко, у суспільстві починають народжуватися думки, що нечесно. Ужас. Думки народжуются, да, о том, что нечестно поступает суд. Особенно резко Бойко отреагировал на интервью Ларисы Криворучко в Високому замке. Он сказав: новопризначена адвокатка Зінченка відразу з першого питання починає говорити, що справа вбивства Фаріон є неоднозначна, тому що неоднозначною була і багатогранною пані Ірина Фаріон. Вона була колись у комуністичній партії. Отець Бойко спрашиває, яке відношення біографія пані Ірини Фаріон має до факту вбивства. Он считает действия адвокатки подменой понятий, театральной защитой, а не юридической. Адвокатка, по его мнению, ведет себя дерзко, закрывая рота всем, говорит по-русски, создает медийный хаос и давление. Он подозревает внешнюю координацію. Він говорить, я бачу, що це перетворюється на великий театр. Московити, а також наші хруні запускають знову ту саму російську шарманку. Он призывает народных депутатов появляться в суде для моральной поддержки Софии и поставити справу в своє русло. Откровенно же. Отдельно отец Бойко говорит о пустоте в душе Зинченко, агрессии, театральной инсценизации и необходимости работать с молодежью, підлітками, которых нельзя называть подлыми, но он по этому поводу отпускает шутки. Дескать, підлітки это значит подлые. Поэтому Бойко решил, что государству и бизнесу нужно заниматься с этими підлітками. Обе позиции, и Мельничука, и Бойко, формируют, друзья, единый, мощный, эмоционально-политический нарратив. Дескать, защита – это не реализация прав, а антиукраинская спецоперация, которую нужно останавливать давлением общества, духовенства и политиков. Уважаемые друзья, как практикующий юрист я заявляю категорически позиции господина Мельничука, представителя канала «Вовк» и отца Юстина Бойко представляют собой классический пример медиалинча, грубого нарушения фундаментальных принципов уголовного процесса, презумпции невиновности и этических норм. Такой подход не укрепляет правосудие, а наоборот, подрывает его легитимность, создает опасные прецеденты и может привести к отмене любого приговора в будущем в Европейском суде по правам человека. Во-первых, грубое и систематическое нарушение презумпции невиновности. Статья 62 Конституции Украины. Статьи 2 и 17 УПК Украины. Статья 6
Европейской конвенции по правам человека прямо запрещают называть лицо виновным до вступления приговора в законную силу. Публічне, детальне обсуждення тисячі скріншотів, пересилки одягу, відео з нової пошти, как уже доказанных фактов, толкование отказа от показаний, чего він боится, это не просто неэтично, это создает предвзятость общественности и судей, что является основанием для обжалования. Право на молчание, статья 63 Конституции, является абсолютным и не может использоваться против обвиняемого. Во-вторых, конституционное право на защиту – это не выстава и не театр, а обязательно гарантия правового государства. Лариса Криворучко действует абсолютно правомерно и профессионально. Согласно статьям 42, 46, 48 УПК Украины, обвиняемый имеет право в любой момент отказаться от предыдущих адвокатов, выбрать новых и требовать разумного времени для ознакомления с материалами дела, особенно на финальной стадии. Суд, предоставляя такой срок, действует в рамках закона, статья 28 УПК, принцип разумных сроков. Массовое ходатайство об отводах – это процессуальное право, которое суд обязан рассмотреть по существу, а не игнорировать под давлением общественности. Общение на русском языке с клиентом не является нарушением. Адвокат обязан обеспечить эффективную защиту и язык, удобный для подзащитного. И это является частью права на эффективную защиту. Публично возмущаться этим и называть насмешкою общение на русском языке с клиентом – это манипуляция эмоциями львовской националистической аудитории, а не юридический аргумент. В-третьих, что касается биографии жертви. Отець Бойка спрашивает, яке відношення біографія пані Ірини Фаріон має до факту вбивства? Ну, прямо самвона, как будто бы, да? Юридический ответ здесь четкий. В уголовных делах, квалифицированных по мотиву национальной, политической или идеологической ненависти, часть 2 статья 115 УК Украины, характеристика потерпевшей, ее публичные заявления, конфликты и биографические факты являются полностью релевантными. Защита имеет полное право проверять, мог ли мотив обвиняемого быть связан с деятельностью Фаріон или существовали другие возможные мотивы. Это не очернение мертвой, а базовый принцип состязательности сторон. Статья 22 УПК. Суд, а не священники или политики, решают вопросы допустимости и релевантности таких доказательств. Нужно вспомнить, что суд отказался исследовать экспертизы высказываний Ирины Фаріон, которые заявлялись предыдущими адвокатами. В-четвертых, бездоказательная конспирология, заявление о спецоперации Кремля, недобытках партии региона, хрунях, координации из Москвы без каких-либо процессуальных доказательств – это не правовая позиция, а вредный политический миф. Если есть подозрение во внешнем финансировании или влиянии
СБУ и прокуратура обязаны проверять. Вместо этого мы видим попытку дискредитировать адвоката Криворучка лично, что противоречит статье 7 Закона об адвокатуре, независимость адвоката и запрет вмешательства в его деятельность. Морально-этическая оценка всех этих инсинуаций, выливаемых на нас с канала «Говорит Великий Львов». Позиция отца Бойко вызывает наибольшее беспокойство. Как священнослужитель и доктор богословия он должен быть эталоном христианского милосердия, объективности и развлечения греха и грешника. Вместо этого мы слышим эмоциональные ярлыки: театр, вакханалия, хаос, пустота в дитині, московити хами, подозрения в заговорах и призывы к депутатам поставити справу в своє русло. Особенно показательным является использование отцом Бойко термина «хруни». Это отсылка к Ивану Франко, у которого хруни – это обозначение внутренних предателей, своих подлецов, украинцев, которые предают национальные интересы изнутри, сотрудничая с врагом или действуя в его интересах. Отец Бойко говорит: «Я боюся, чи то часом, як казав Иван Франко, наши хруни за тым не стоять». Возникает закономерный вопрос: кого именно отец Юстин Бойко имеет в виду под нашими хрунями? Кого он подозревает в организации или поддержке защиты Зинченко? Конкретных украинских политиков, общественных деятелей, судей, представителей власти или кого-то еще из своих? Такие обвинения без доказательств и конкретики особенно опасны, когда их озвучивает человек в сутане, поскольку они сеют недоверие внутри общества и могут быть восприняты как призыв к поиску врагов народа. Это не пасторское слово, это прямое участие в кампании публичного давления на суд. Использовать глубокое, личное горе дочери Софии для политической риторики и моральных обвинений в адрес защиты – это проявление цинизма, который плохо сочетается со статусом священника. Справедливость в правовом государстве – это не приговор любой ценой, под давлением Амвона, YouTube и митингов. Это приговор, который выдержит апелляцию, кассацию и Страсбург, если мы позволим заменить закон моральным протестом и общественным резонансом. Завтра любого гражданина можно будет осудить по медийному шуму, эмоциям толпы и топаниями ногами священнослужителей Украинской греко-католической церкви. Друзья, позиции Любомира Мельничука, канала «Говорит Великий Львов» и отца Юстина Бойко – это опасный популизм, который подрывает основы правового государства. Лариса Криворучка выполняет свой профессиональный и конституционный долг, обеспечивая реальную, а не показную защиту. Вячеслав Зинченко реализует предоставленные ему законом права, включая право на молчание. Суд обязан обеспечить полную состязательность, соблюдение разумных сроков и полную независимость от внешнего давления. Только такой процесс будет иметь настоящую легитимность в глазах украинского общества и международного сообщества. Справедливость – это не эмоциональная
победа над российским злом в судебном зале. Это строгое, холодное и беспристрастное соблюдение закона для всех участников процесса, независимо от того, насколько однозначным кажется дело в Ютубе или с церковного амвона. Подписываюсь под каждым сказанным словом. С вами был юрист Валерий Табаков. Друзья, распространяйте это видео максимально широко. Правовая грамотность и понимание принципов справедливого суда сегодня важнее любых эмоций. Берегите себя.